Это при российской империи, ну да, но когда уже граница была, это уже Украина. И слова не воля, все нам правят украинцы. Пусть смеется доля, Звинуть наши барашеньки, я panuem enim et fratra ossojugi

звонит Михаил, Димон. Замолчат. И говорит, Ой, ёпки, ёпки, все звонит мне, и говорит, Димон, что а это было? Я говорю, как шо, грады? Нахуя, говорит. Как может мои родственники, которые в России, стрелять меня, а мы должны стрелять наших родственников? Я даже вообще не могу себе это представить. Мне очень страшно, больно и обидно.